кубок. Какой? Христа, Дома у мамы стоит. Дома у мамы у тебя не стоит? Ты вспоминаешь о нем? Вспоминаешь о прошлом сезоне? Как-то он у тебя остался еще в голове? Вот сейчас. Ну, стараюсь не вспоминать, если честно. То есть, ну, новый сезон, все начинаем с чистого листа, начинаем заново работать. Поэтому. Я не знаю, как кто как считает. Я считаю, что как летом потренируешься, так и зимой потом будешь бегать. Хотя... Многим кажется, что как так, многие вот вообще думают, что мы летом вообще ничего не делаем, так и отдыхаем. Но именно летняя подготовка – это основа будущих хороших достижений именно зимой. В принципе, все нормально, то есть болезней, травм никаких нету, нагрузку нормально переношу, то есть все, все достаточно хорошо. Немножко поменялось и в этом году, скажем. Как мне кажется, тренировки даже немножко больше подходят, и я надеюсь на прирост результата. Я просто общался с тренерами и говорил, чего мне не хватало в прошлом сезоне, какой подготовки. И в принципе, я получил то, что хотел. Плюс я еще индивидуально вот сейчас перед чемпионатом Украины был в Тысовце 10 дней дополнительно. Все ребята после Румынии домой поехали, я поехал в Тысовец. Дорабатывать, да. Это ты сам так решил? Ну, общался я с отцом. Как вариант такой, после пообщался уже с Беловой. Она согласилась. Плюс со мной еще Дима Петручный поехал. Ты с отцом сделал ту работу... Я не готовился к чемпионату Украины. Скорее, я готовился... Сделал ту работу, которая мне не хватало в этом сезоне летней подготовки я ее сделал сейчас тысаться с прицелом это все шло на зиму а не на чемпионат украины поэтому я бы не сказал что этот сбор тысаться как-то повлиял на сегодняшние результаты Но на самом деле я по крайней мере стараюсь одинаково относиться ко всем стартам любым хоть это чемпионат украины хоть чемпионат европы мира олимпийские игры то есть та же винтовка та же, ну, грубо говоря, трасса, те же километры, бежишь. И, и одинаково отношусь к этому. И когда от кого-то слышу, что не хотят стартовать, допустим, на чемпионатах Украины, ну, я считаю, что без какой-либо веской причины пропускать национальная сборная чемпионат Украины не должна. Как минимум, потому что падает престиж того же чемпионата Украины. И плюс молодые ребята, даже не, не имеют никакой возможности сравнить себя с нами и как-то повысить свою мотивацию. То есть я вспоминаю, каким я был в юниорском возрасте, и мне реально не хватало, потому что на тот момент сборная практически не приезжала на украинские соревнования, и мне не хватало, скажем, их конкуренции. Скажите, ты за, за стартами, за со снегом соскучился, скучаешь? За снегом уже да, я уже предвкушаю сбор в Австрии, в горах, где будет у нас первые лыжные тренировки. Сейчас вот такой период довольно тяжелый прошел. И закончится он этим чемпионатом Украины. И у нас будет пару недель отдыха. И одна неделя у нас планируется в Турции на море. Очень жду этого сбора. Немножко так Сбросить усталость, немножко отвлечься даже от этого, я думаю, не помешает. Далее у нас э, Австрия на глечер и, и Шушин по плану Норвегия в катках. Ну а там уже Кубки мира. Ну, первый снег, получается, в Австрии на леднике, Первые тренировки на снегу. И, ну отличаются они тем, что они в основном это спокойные длинные тренировки, работа над техникой. Максимум какая-то специальная силовая работа. Ну, само собой, повторить всегда тяжелее, но я уже говорил, что я стараюсь каждый сезон, даже не каждый сезон, я каждую новую гонку стараюсь начинать с чистого листа. И независимо от того, скажем, вчера я был обладатель Кубка Мира, сегодня уже просто один из тех ста с лишним спортсменов, который выходит на старт, не более того. А, акцента даже в том сезоне на индивидуальных гонках не было, никакого акцента не было, просто, скажем, хорошо там срабатывал и все там получилось. Но акцентировать внимание на этом не делал это ни в прошлом сезоне, не буду в следующем сезоне в итоге. как-то так вот <laughs>, получается. Вот, сеньорского возраста хорошо бегаем на индивидуальные гонки Не знаю даже почему. Предрасположенность, наверное, какая-то, наверное, может, большой круг, и как-то легче настроиться, успокоиться и именно, и именно на стрельбу. И, ну, ходом как-то. Всегда славился не, не скоростью, а поддержанием этой скорости постоянной. То есть, не знаю, честно говоря, вот, э, за те годы, что я выступаю, конкретно какой-то закономерности я для себя выработать не смог. То есть, э, бывает, что год я хорошо бегу в декабре, бывает в январе, бывает вообще просто в марте, когда уже даже не, от себя не ожидаешь какое-то прытия, а начинает просто реально прет, вот, по-другому и не скажешь. Поэтому как-то прогнозировать очень тяжело сейчас. До сих пор далеко не самый старший в команде, поэтому, возможно, за плечами больше опыта, чем у других. Но ни по возрасту, ни как-то по-другому не выделяюсь. И этим я бы сказал, что славится нашей командой, что никто не выделяется, все достаточно ровные, дружные. И, и за счет этого конкуренция большая. и повышается наши результаты становится все лучше и лучше так и будет дальше я надеюсь но конкретно себя я никак перед другими не выделяю. прошлый, прошлый сезон вот, э, огорчил меня тем что потерял одно из своих главных качеств стабильность. И, вот, у меня очень разные результаты были от очень хорошего до, до ужасных поэтому первое что я хочу это вернуть именно стабильность. Ну Хорошо. это упорные тренировки, то есть э, будет, будет больше хватать на дистанции, будет увереннее стрельба и будет все стабильнее. Ну, ну, плюс опыт, конечно, с каждым годом тоже не помешает в этом деле. Ты понимаешь, от чего в прошлом году такие были полные? На самом деле нет, я даже и, и не смог даже и разобраться в этом. Особенно что касается стрельбы. Часто стрельба становится просто загадкой. Ну, на, на самом деле я тоже много чего слышал по, по другим федерациям, по другим видам спорта, что сейчас вот даже с теми же лыжниками общался, у них просто, говорят, просто ноль на счетах, и не могут не то что в Европу выехать, организовать даже какие-то сборы, и тыса из Чернигов, все проблемно. У нас, благодаря, конечно, нашему президенту, и, ну это не пустая похвала, это реально, то есть, я, Лично я, я думаю, любой в команде никаких не почувствовал изменений в связи с этим кризисом. У нас как была хорошая подготовка, хорошие сборы, и все, и жаловаться я считаю абсолютно не на что. Все отлично по сборам, я думаю, другие нам могут только завидовать виды спорта. Ты в Америку хочешь поехать на этапы? И да, и нет. Ну... Кенвори у нас проводился, это был последний мой чемпионат мира юниорский, мне там очень понравился, я хорошо себя там чувствовал, хочется еще раз там побывать. Но это большая нагрузка, это перелеты, акклиматизации, то есть немножко переживаю из-за этого. То есть, ну, тут уже будет видно, я думаю, по сезону, как сам буду выставлять акценты, как тренера будут акценты выставлять. И... Там уже будет видно, стоит ли ехать в Америку или не стоит, и, и так далее. Выиграть, конечно, общий зачет на данный момент для меня это нереально. Но продвинуться конкретно от той позиции, на которой я нахожусь я, я. Это не то, что реально, я на это надеюсь. Но до каких, скажем, топ-20 это на, на данный момент, это. Выше, выше даже, среднего, не выше среднего, а скажем, предел моих ожиданий, вот так вот скажем. На английском говорю, да, но ну, при этом я продолжаю его немножко подучивать, подчитываю книги, то есть плюс немножко французским занялся, но пока так тяжело. Суркадом, Нет, просто моя девушка, преподаватель французского, и так немножко мне помогает. Да, да, да. У меня одна книжка электронная, и там есть книжки на английском языке, есть и на русском языке. То есть разные книги довольно таки Конкретно чего-то такого отметить не могу. По английскому читаю пока такие детские легкие книжки, чтобы как-то для развития словарного запаса.